Разметка колонок. Разметка нужна для сопоставления колонок таблицы с типами данных товарных позиций вашего интернет-магазина. Разметка включает в себя выбор типа данных товара, языка и формата данных в колонке. Данные в ячейках прайс-листа могут содержать как одно, так и несколько значений. В этом случае значения должны быть разделены разделителем. По умолчанию используется разделитель в виде двойной вертикальной черты. В основных настройках модуля вы можете указать собственный разделитель для множественных значений в ячейке. При выборе разделителя вы должны учитывать, что он не должен содержаться в значениях товарных позиций, иначе модуль не сможет корректно разделить значения. Также при смене разделителя важно учитывать, что настроенные ранее прайс-листы с старым разделителем могут быть загружены некорректно. Поэтому рекомендуем оставить разделитель двойной вертикальной черты, так как очень маловероятно, что он будет содержаться в значениях товарных позиций. Итак, у нас есть прайс-лист, в котором содержатся все основные данные о товарах. Мы будем размечать каждую колонку и после этого проверять правильность разметки в окне предварительного просмотра. Первым делом размечаем артикул товара. Это обязательная колонка для разметки, так как без артикула товар не будет импортирован в магазин. После нажатия на поле разметки колонки появится меню с выбором типа данных товара. Выбираем из меню тип данных товара Model. Этот тип используется в OpenCart для артикула товара. Нажимаем на любую строку из таблицы и смотрим на результат в окне предварительного просмотра. Как видим, в окне предварительного просмотра отображается ошибка, которая говорит о том, что товар не загружен, так как не хватает данных о названии товара и цене. В настройках загрузки прайс-листа в данном случае установлены условия, запрещающие загрузку товара без названия и цены. Для примера изменим условия загрузки и попробуем загрузить товар без названия и цены. Как видим, товар загружен, и у него есть только артикул. Далее разметим колонку с названием товара. Так как наш магазин работает на нескольких языках, то при разметке в меню будет представлен выбор языка колонки. Размечаем все колонки с названием товара для всех языков. Кликаем по строке и смотрим результат в окне предварительного просмотра. Как видим, название товара отображается корректно для всех языков. К каждой колонке можно применять несколько полей разметки. Для примера к каждой колонке с названием добавим поле и разметим тег H1. Перейдем в административную панель магазина, найдем загруженный товар в каталоге и увидим, что тег A1 добавлен. Далее по тому же принципу разметим колонки с описанием товара, производителем, количеством, наличием и ценой. Далее разметим фотографии товара. Мы видим, что в каждой ячейке у нас есть несколько изображений товара, и они разделены через разделитель. Соответственно, в меню разметки выбираем тип значений через разделитель. Проверяем результат и видим, что все изображения и другие колонки добавляются корректно.
Далее разметим категорию товара. В данной колонке мы видим, что значения категории указаны через разделитель, и это путь от главной категории к конечной. Исходя из этого, в меню разметки выбираем тип значений через разделитель и выбираем пункт, который указывает на то, что это путь к категории. Выбираем язык колонки. Далее в меню разметки нам будет предложен выбор связанных значений, которые будут взаимосвязаны с текущей колонкой. В случае разметки категории это дополнительные языки категории. Выбираем колонки с дополнительными языками из меню. Теперь при наведении курсора на поля разметки категории мы видим, что подсвечиваются все взаимосвязанные между собой колонки. Такой принцип разметки позволяет учитывать взаимосвязь данных между собой, так как в прайс-листе может быть несколько колонок с категориями, атрибутами, опциями и так далее. Теперь перейдем к разметке характеристик товара. В нашем прайс-листе есть два примера колонок с характеристиками, с одиночными значениями и через разделитель. Начнем с разметки характеристик с одиночными значениями. В данном случае это состояние товара. И, как видим, есть колонки с названием характеристики и ее значением на всех языках. Кликаем по полю разметки, выбираем пункт меню «Атрибуты», далее выбираем название атрибута, тип данных «Одно значение», далее выбираем группу атрибутов и язык. Далее, как и при разметке категории, выбираем связные колонки названия и значения атрибутов на всех языках. После кликаем по любой строке из таблицы и смотрим результат в окне предварительного просмотра. Как видим, теперь в карточке товара появилась характеристика «Состояние товара». Теперь проведем разметку характеристик с несколькими значениями. Делаем все те же действия, только теперь выберем тип данных через разделитель. Теперь, как видим, в карточке товара появился полный список характеристик. Бывают случаи, когда в прайс-листе нет колонки с названием характеристики, а есть только значения. Для примера отменим разметку из характеристики состояния и сразу начнем разметку с колонки с значением характеристики. В этом случае после выбора группы атрибутов в меню будет предложен выбор названия атрибута, к которому привяжется значение из колонки. Если в списке нет нужной характеристики, то ее нужно создать в административной панели магазина, и после этого она появится в списке после перезагрузки прайс-листа. Находим в списке название характеристики «Состояние» и выбираем его. Далее выбираем язык и связанные колонки с значениями характеристики на всех языках.
Теперь перейдем к разметке опций товара. Модуль PriceMaster поддерживает разметку только значений опций. Сами опции нужно создавать в административной панели магазина. Итак, в прайс-листе у нас есть колонки с значениями опций цвета и объема памяти товаров. Начнем разметку с опций цвета товаров. Нажимаем по полю разметки, выбираем в меню опции, далее выбираем тип данных, через разделитель выбираем опцию цвет, выбираем язык и после выбираем дополнительные колонки с значениями опций на всех языках. Кликаем по строке товара и видим, что теперь в карточке товара появились опции цвета. Далее разметим опции объема памяти товаров. Так как колонка с опциями объема памяти содержит значения, которые на всех языках одинаковы, то нам нужно добавить еще 2 поля разметки в эту же колонку и разметить эти поля для каждого языка. Выбираем в меню опции, далее выбираем тип данных через разделитель, выбираем опцию память, выбираем любой язык. Так как мы добавили еще 2 поля разметки в эту колонку, теперь в списке колонок появились 2 дополнительные пункта для разметки этой колонки. Выбираем остальные языки из этой же колонки. Также у нас есть колонка с ценой опций товара, размечаем и ее. Теперь проверяем результат и видим, что у нас помимо цвета появился выбор опций памяти, и у каждой опции есть своя цена. Далее разметим акционные предложения и скидки на товары. У нас есть колонка, в которой расположена акционная цена товара. Выделяем поле разметки, выбираем акции, далее одно значение, далее акционная цена. Проверяем результат, видим, что у товаров появилась акционная цена. Теперь разметим скидки на товары. Выделяем поле разметки с ценой скидки, выбираем скидки на товары, далее одно значение, далее цена со скидкой. Также у нас есть поле с количеством товара, от которого действует скидка, размечаем и его. Проверяем результат, и теперь в карточке товара есть акционные предложения и скидки на товары. Далее, при необходимости, нам нужно сопоставить значения из прайс-листа с значениями в каталоге интернет-магазина. В нашем прайс-листе есть колонка с наличием товара, в которой есть значения «в наличии» и «нет в наличии». Если мы нажмем на строку товара с значением «нет в наличии», то увидим, что в карточке товара стоит статус товара «в наличии». Чтобы эти значения работали корректно, нам нужно сопоставить эти значения с значениями в каталоге. Для этого в модуле PriceMaster есть вкладка «Интеграция». Тут вы можете сопоставить все размеченные в прайс-листе значения с значениями в каталоге магазина. В интеграции нам нужно найти значение наличия товара и выбрать соответствующее значение из каталога магазина. После этого проверяем результат и видим, что теперь статус товара отображается корректно. Итак, в этом примере мы разметили все колонки прайс-листа и прошлись по всем основным типам и значениям товарных позиций.